что можно сказать? Вот, когда я обдумывал, как будет писаться эта первая часть, тут было таких несколько побуждений, что ли, несколько идей. Первая идея заключалась в том, что были очень неплохие, кстати говоря, популярные книги по истории, по археологии Крыма, изданные при советской власти, то есть до конца Советского Союза. Прежде всего, такая была замечательная серия «Археологические памятники Крыма». Но вот такая классическая манера изложения древней истории, археологии, не знаю еще чего, она такая довольно простая. Вот в таком-то году такой-то князь пошел в поход, кого-нибудь победил или наоборот не победил. В следующем году он снова пошел в поход и так далее. То есть это какие-то набор фактов из области политической истории, если хотите, иногда с примесью каких-то социальных, экономических рассуждений насчет производительных сил, производственных отношений и так далее. Мне бы хотелось сделать текст несколько более ориентированным на людей, рассказать, как вот в прошлом люди жили в Крыму, что они ели, не знаю, в каких домах они жили, чем занимались в свободное от работы время. Добавить вот каких-то таких более, с одной стороны, простых, более жизненных моментов. Другой момент – это то, что все-таки, может быть, не каждый год, но все время делаются в науке какие-то открытия. Несмотря на все сложности, несмотря на недостаток финансирования нашей науки, которая в таком полумертвом состоянии пребывает, каждый год что-то новое мы узнаем. Узнаем благодаря историческим исследованиям, узнаем благодаря археологическим раскопкам. И хотелось как-то вот эти новые сведения о Крыме тоже включить в состав этой книжки. Конечно, далеко не все, конечно, без особых подробностей, но вот я постарался туда добавить всяких новых вещей. Ну, если подробнее, вот, например, долгое время считалось, что в Крыму, около уже почти 3000 лет назад, жили такие люди, которые назывались кемерийцами. Всем известная история, но вот сейчас, как выясняется, благодаря современным исследованиям, что люди-то здесь жили, название кемерийцы, скорее всего, к ним отношения не имеют. Кемерийцами назывались совершенно другие люди, которые жили в Передней Азии, а в Крыму они, видимо, никогда и не появлялись. Такая новое научное открытие, сделанное всякими учеными из Москвы, прежде всего. Вот я его добавил в эту книгу. Кроме того, например, раньше по понятным причинам мало внимания уделялось всяким вопросам, связанным с историей церкви и с деятельностью всяких фигур церковных, как раз на территории Таврики, особенно в ранневизантийское время. Мне показалось важным включить некоторые краткие и биографические сведения некоторых христианских деятелей в свою часть. В частности, римского папу Мартина, который в середине VII века был сослан в Крым, в Херсонес, который тогда назывался Херсоном, и там провел несколько месяцев, оставил такие интересные, я не могу назвать это воспоминания, но письма, которые описали жизнь в этом городе на краю обитаемого мира, как тогда представлялось. Потом он здесь, собственно, умер, и его могила стала местом паломничества в течение многих сотен лет. Сюда на ней собирались жители Крыма и других территорий, специально приезжавшие из-за пределов полуострова, чтобы посетить могилу этого выдающегося человека, который за свою стойкость в вопросах веры был признан святым еще при жизни. Такой довольно редкий случай. Вот такие вещи я могу